Всем привет! Мы сейчас хотим ворваться в этот дом. В этом доме уже давно никто не живет. И соседи говорят, что это очень странный дом. Его забросили. Вот наш один человек. Она пошла проверить, есть ли кто-нибудь. Сейчас мы... Чисто? Все, мы сейчас пойдем. Третья заходит, мы уже готовы зашли сюда. Так. Давай быстрее. Осторожно. Блин, оделись как ковры. Так. Что это такое? Подождите. Поярче сделаю. Все. Тяньте. Как холодно, да, в доме? Очень сыро, холодно, ужасно. Еще говорят, что отсюда слышны голоса, девочки. Давайте пойдем дальше. Давай, свети фонариком. Так, это получается что? Кухня, да? Ой. Посмотрим, что здесь есть. Так, свети. Что-то камера плохо работает. Подожди. Все. Какие-то вещи. Блин, страшно. Все, не трогай. Идемте. Тут очень жутко находиться. Ты свети, Асель. Ты свети. Ничего не видно. Надо смотреть. Печка такая старая. Идемте. Так, дальше. Пустые, да, комнаты. Здесь пустая комната. Мы пришли сюда. Подожди. Это выйдет. И так как я первый раз снимаю, у меня как бы речь не очень. Следующая комната — это вроде зал. Вот даже есть, вот одеяло есть. Все есть. Но вот смотрите. Все очень пыльно, смотрите, ужас. Старый сундук. Я ужасно боюсь таких зеркал. Страшно. О, девочки пошли в другую комнату. Мой телефон вырубился, так как зарядки было очень мало, я не успела поставить на зарядку. Следующая комната — это ванная комната. Здесь, знаете, все в синем, и это меня пугает. Дом весь синий, да? Как больница. Открывай. Не открывается? Ладно, не открывай. О, боже. Все, пошли. Короче, друзья, только что произошло такое... Фух, дайте мне успокоиться. Такое страшное, да, девочки? Дверь скрипела в прихожей. В общем, кажется, соседи что-то заподозрили. Вот этот соседний, который напротив. Там ничего не видно. Я отключила свой фонарик. Хотим побыстрее убраться из этого дома. Нам очень страшно здесь. Мы, короче, идем домой. Все, на этом все. Это просто жесть, да, девочки? Да. Вы слышали этот звук? Да.